Итак, состоялась очередная сессия Юзинского городского совета. Обычная, рабочая. Поэтому не будем вам показывать ее всю. Мы покажем те фрагменты, которые с нашей точки зрения были наиболее интересны. Вы знаете, вышел закон Украины, по которому установлено обязательное поименное голосование. И результаты поименного голосования публикуются в обязательном порядке на средствах массовой информации, а также публикуются на сайте и вносятся обязательно в протокол голосования. Вот скажите, будь ласка, мы сейчас будем голосовать. Кто будет записывать? Кто, Кто пишет, У нас есть счетная комиссия, которая определена регламентом. Это они должны сейчас да. письмово записывать? Они записать? есть, они сидят, вот эта схема уже отработана. Есть, да? да Вы есть. знаете да. все, да? да? Добре, добре, есть, есть слово, будь ласка. Итак, 10 лет не прошло, а городской глава вдруг узнал о том, что, оказывается, существует счетная комиссия. И даже увидел членов счетной комиссии в лицо. Не уверен, что он их знает поименно, но одного из них, Смирнова, знает наверняка. Е, да? да Вы знаете все, да? Добре, добре. Е слово, будь ласка. Таким образом, мы будем теперь точно видеть, какой депутат за что голосовал. Поэтому внимательно следите за руками. Манипуляций, как, впрочем, и всегда, будет много. І так, слідчий питання це дороге. Вопрос, который уже вже не просто з бородою, але и з поломаними ногами. Про фінансування поточного дрібного ремонту автомобільної дороги загального користування державного значення М28 Одеса Южний М14 з під'їздами на ділянці 30-й І співфінансування на договірних засадах. решению, к которому мы пришли, предшествовала очень большая работа. Поверьте, на уровне Казина, Министерства инфраструктуры, обл. администрации, районов. Мы проводили много совещаний, встреч здесь, в этом зале, в присутствии обл. Автодора, управления дорог области, обл. администрации и так дальше. И пришли к выводу, что никто нам не делит. А нам эту дорогу надо делать. По этой дороге ездят наши люди, люди, которые платят налоги бюджет города. И я думаю, что эту дорогу нужно сделать для наших людей. Как долго до нас все доходит? Опять же, понадобилось 10 лет, чтобы понять, что никто денег не даст. Опять же, мы не забыли те попытки, когда Владимир Николаевич пытался нашу дорогу отдать лишь бы кому попало. Ну, слава богу, не получилось. Давайте посмотрим. Что же он будет делать сейчас? Государство. Государство. А земля вот эта дорога, насколько Города. Городская. Да. Почему, почему, скажите, пожалуйста, нам не решить уже, если мы решаем проблемы этой дороги? Правильно ли? Почему нам не взять ее на баланс города? У нас появятся еще дополнительные секундочки. Ну, Давайте давай, не так скептически к этому относиться, потому что у нас еще появятся, не короче никаких решений, никаких проблем, говорите. в том числе привлечение каких-то инвесторов и так далее. Рассмотрение этого вопроса за рубежом такие вопросы решаются просто. Привлекается инвестор, отдается эта дорога в концессию, он делает за свой счет, делает капитальный ремонт. и взимает с, э, э, с транспорта, который перевозит большегрузного э, транспорта, взимает дополнительную плату. И таким образом бюджет от этого не страдает. И мы не забираем ни, с, ни со школ, ни с социальной сферы колоссальные суммы средств, которые есть у нас, куда потратить. Правильно. У нас есть куда потратить наши деньги. Мы забираем сегодня у детей в школах, мы забираем сегодня у врачей, мы забираем сегодня у учителей. Совсем недавно, буквально пару месяцев назад, мы отдали Дельту Вильмару 4 гектара земли бесплатно. Итак, Коминтерного дает деньги на ремонт дороги, понимая, что ТИС вкладывается, покупает землю у Коминтерного, и Коминтерн дает деньги, которые взяли у ТИСа, а мы, оказывается, у Дельта Вильмера взять не можем. Дельта Вильмер не участвует в таком проекте, как ну, эти кошки, чтобы они тоже участвовали в этих коштах. Они эту дорогу очень сильно навантажают, и ее просто перевантажают. Она не Поэтому что эта фирма не дает ни копейки, хотя бы мы надали, как депутаты, им бесплатно участок під под, под отстойник. А теперь смотрим дороги Коментеровського района. Они сегодня ремонтируются и в Фонтанке, и в Визирке. То есть присутствие градообразующего предприятия, как любит у нас поражаться сервиса в Коминтеровском районе, ощущается. Присутствия Дельты Вильмер у нас в городе нет. Ну и конечно же, откровением звучит фраза Наваского о том, что город способствует развитию порта и завода. Может быть, все-таки наоборот, завод и порт развивают город. Но для Наваского это не важно. Ведь он всегда должен говорить Я! Я построил, Я развил, Я организовал. То есть привычка цеплять себе на грудь чужие медали. Осталось у нього з далекого комсомольського детства. Є три бюджети образуючі підприємства. Ці підприємства дають суді десятки мільйонів бюджет міста. І ми утримуємось порт при портовий Дельта Вільма. Ці три підприємства. Якщо ми йдемо, даємо їм змогу розвиватися, і вони вложили 200 мільйонів євро і ще хочуть 100 мільйонів євро вкласти в розвиток міста в промисловості. Я думаю, тут не треба хто кому що більше дає. Чи ми їм чи вони нам стратегічне значення веде лишеним підприємцям? Так скажите, пожалуйста, почему мы ее впоследствии будем передавать администрации портов, еще кому-то? Почему в этой ситуации, когда мы должны решать проблемы с покрытием, да, а балансодержатель покрытия эти проблемы не решает? Почему эту дорогу не забрать в город, сниматься городу город этой дорогой? Имеется с этого потому что их реально можно иметь. И каждый здесь все это прекрасно понимает. Не все понимают, Николай Николаевич. Не все понимают, что это наша южинская дорога и что это перспектива наших, нашего развития, и что это наши южнские земли. Приезжие, товарищ ученик первой школы Муравский Николай Николаевич, это не поймут, потому что они приезжие. Кто, кто, за, кто за, данную, за, за данный проект решения, прошу голосовать. Голосуем. За то, что мы будем ремонтировать за эту дорогу. 24 за. Проти. Один против. 1 против. Утримались Нема. Нет. Решение принято. Про внесення змін до міської програми протидії злочинности та посилення громадської безпеки на территории міста на 2014-2016 роки. Нужна нам безопасность. Ну конечно же нужна. Но напомню вам, что не без содействия городской власти у нас сегодня нет в городе ни ГАИ, ни милиции, ни прокуратуры, ни МРЭО. И вот замечательно, что это стали понимать и такие столпы нашего городского совета, как Сергей Николаевич Назаренко. Будем надеяться, что подвижки скоро будут. Заслушаю начальника милиции. Э, в подготовке будем говорить к прошлому нашему сезону, когда будет наплыв отдыхающих, и меры милиции. Э, Там мы заложили на милицию какие-то вещи, деньги закладываем о том, чтобы улучшить. Но, к сожалению, сегодня пока работу наших органов внутренних дел, они сегодня не подотчетны нам, я бы признал неудовлетворительно. Свежий пример, что человек неделю вызывает участкового на дом, вынужден вызывать этого участкового через центральную диспетчерскую облавд. Участковый потом отзванивается, что приходит завтра, и это завтра длится уже деньги. Вот День человек ему звонит, он на спецзадании, потому что надо с бабок деньги собрать срочно вот, потом спецзадание, еще что-то такое. И как-то надо все-таки увидеть. Собирается милиция что-то делать? Или они у нас орган, который, как обычно, сейчас... Да? Да, мы протокольно уже записываемся, заслушать отчет, поэтому значит, я настаиваю. Хорошо. 47-е Про звернення до господарського суда суду Одесской области с позовом про звільнення физической особой предприятия Горького и Любовь Ивановны самовольно занятой земельной деляткой. Уникальная ситуация, замечательная. Сначала Новацкий с помпой открывает Миллениум. Городской совет и его исполнительный комитет отмечают все праздники. То есть на тот момент хозяева и владельцы Миллениума были милы сердцу городской власти и Новацкого, и Денова. Что же произошло потом? Ну, может быть, когда-то мы об этом узнаем. А нам сегодня хотелось бы рассказать вам о том, что если есть здание, если есть право собственности на это здание, то городские власти обязаны заключить договор аренды с владельцем этого имущества. Но нам хочется сказать еще больше. Замечательно, что власть ратует за поступление земельного налога под зданием Миллениума. А мы всегда спрашиваем 16 гектаров пионерского лагеря. Ни копейки не платят за землю в городской бюджет. Там уже разрушили. Наверное, и здесь хочет городская власть точно так же разрушить. И у нас будет не один пионерлагерь, а уже два. И оба платить не будут. Только там 16 гектаров мы отдали бесплатно, не получая ни копейки. А тут небольшой кусочек. Так в чем разница между тем и этим? Наверное, все-таки в хозяевах. Те еще милы нашему городскому голове, а эти уже нет. Вот вам и демократия. У нас так получилось, что 2012 года, когда передали, подарили имущество дочке матери, то получается, что нам платят по пониженной ставке арендная плата. То есть не в оценке земли. Мы через сессию принимали решение заключить с ней договор по новой нормативной оценке земли, даже установили сумму 12% максимально, с тем расчетом, что будут переговоры, будут решаться вопрос и выйдем на какой-то приемлемый вариант. А, к сожалению, предприниматель не реагирует на это, временами встречаемся, да-да-да, мы все уладим, все договоримся, все снимем вопросы, потом он пропадает, и так получается каждый раз. Поэтому предлагается в качестве мер понуждения к восстановлению интересов территориальной громады, чтобы именно получить те деньги в бюджет, который нам положен. Если этого же не будет, то у нас не остается другого выхода, как требовать сноса вот этого торгового, цен, ну, торгового объекта, с коммерческого объекта, там, Миллениум, в связи с тем, что вообще не платят, нет договора аренды земли. Про призначення директора коммунального предприятия Южнинского междугородского студии телебачения э, Мих. Давайте, э, к... э, э, э... пожалуйста. Вы куратор направлені. Попробуем показать вам этот вопрос без купюр. Просто перед его рассмотрением обратим ваше внимание, что согласно законодательству кураторам Средств массовой информации является городской совет, то есть секретарь совета, который почему-то молчит. А куратором городской глава называет Шегиду, что уже противоречит закону. Ну а далее вы услышите кучу словоблудия от шигиды, где она приплетает и почему-то судебную практику. Это все равно, что мы сегодня расскажем. Я о работе соседнего дворника. Текст, который не имеет отношения к назначению директора коммунального предприятия телестудии МИК. Таким образом, как всегда, вешается лапша на уши нашим депутатам. Они слушают и голосуют. А кандидатура и в проекте решения про призначение не может быть декілька кандидатур. Поэтому на ваш взгляд вносится на затверждение кандидатура Водовенки Ольги Володимировны. Так, будь, У меня есть вопрос мені, будь ласка, а хто, з, хто звільнив? Чи на яких підставах звільнилася попередній директор студії міста? Це перше. А, і, попередній директор яким, студії. і яким документом ну, на сьогоднішній день це, це, це оформлено. І наскільки це відповідає закону на сьогоднішній день? Ну, це вже останнє питання це до пана Дена. Можна Потім в зв'язку з, зв з чим ми не можемо розглядати е, дві кандидатури, яку зауважила тільки одну. Тому що я не бачу, ви розумієте, де, де є вибір, коли вибору нема. Ви одна кандидатура на сьогоднішній день на розгляд. За що ми будемо голосувати? За чого ви вибирати? Я, я. Що чому альтернатива? По першому питанню. попередній керівник, директор студії телебачення НІС звільнилася за власним бажанням. Сьогодні статтею 26 пунктом 8 закону України про місцеве самоврядування. Передбачено. Що керівники електронних засобів масової інформації призначаються та звільняються сесію. але в коментарях і поясненнях, а також у судовій практиці, сказано, що звільнитися людина може за власним бажанням, і це не передбачає рішення сесії. Тобто, якщо в неї змінилися якісь плани, не треба дожидатися, коли буде наступна сесія, для того, щоб людину звільнили з роботи за власним бажанням. Це передбачає. Кодик законів про працю України. Звільнилася Лада Літвінчук за власним бажанням 3 березня 2016 року і з того часу на цю посаду була вакансія. Те, що стосується вашого другого питання щодо однієї кандидатури у проєкті рішення, Проєкт рішення звучить про затвердження директора, тобто, там не може бути. Вже в самому проєкті обговорення не може бути. Саме обговорення передбачається в комісіях. І попередньо депутати мали обговорити ті, ті кандидатури, які були. І я знаю, що такі е, обговорення в комісіях були проведені. Дійсно, було в нас засідання нашої комісії. Ми довго ми дуже багато часу не приділили рішення, вирішення цього питання. Питання вирішилось таким собі. Ну, е, ми не прийняли до уваги. Поскольку у нас за комісії, проводиться комиссии проводится рабочий час, и не все люди могут быть присутствующими, Два члени комісії не були присутні. Я був в командіровки, да, командіровки, другий був. Ну я так для себе просто, як для голови як для, для голови комісії, я перезвонив одному із членів комісії, спитав, як ваша, яка ваша думка Володимир Яків сказав, що однозначно так, І перезвонив ще одному члену комісії Себацю. Він теж він теж сказав, що так. Ми до уваги це не приймали. просто я поставив довідому, тому що є така інформація, що із п'яти членів комісії. Два погоджено по телефону, але не приймаємо це офіційно до вирішення. Зараз ставите питання, чи прийняла рішення комісія, чи не прийняла рішення комісія. І так неправильно, і так неправильно. Один утримався, один, один за і один проти. То якщо один за, один проти, то якщо один за, один проти, і не прийняла за, і не прийняла, і не прийняла проти. Тому, зараз це тому, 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 комісії що, тому комісії на сьогоднішній день немає нема такого рішення комісії, про те, що комісія не підтримала або підтримала. Добави. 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 Люди, которые писали эти звернения до нас, до нас, шановные депутаты, кажут, что они прочитают и что они хотят. Вашу думку, скажите, ну да, пока что вашу и, думку. Бюджетная комиссия проголосовала за За. Я... Почему? почему? у нас такая спешка в этом вопросе? почему не проводился конкурс на замещение депутатов? Извините, Роман но на комиссии фигурировал вопрос, который сейчас умалчивается. Этот вопрос должен быть озвучен однозначно. Что в 2012 году, году осуществлялось давление на телестудию МИГ в связи с тем, чтобы телестудия МИГ подавала информацию так, как было удобно некоторым власть, имущим э, в городе людям. Раз. Да? А этот факт подтвердилась сама Гадыренко. Сказала о том, что на сегодняшний день она идет на телестудию МИГ только потому, что есть какая-то договоренность о то меморандуме, которая тоже не озвучивается депутатам. Депутаты имеют право об этом знать и должны знать всю подоплеку вопроса всего этого. Потом, в 2012 году, по, по этому же поводу, по этому же поводу, Годовенко уволилась с студии МИГ не выдержав этого давления. Большой вопрос у меня на сегодняшний день. А выдержит ли она давление, будучи директором телестудии МИГ, если не выдержала, будучи журналистом простым? Это, это еще один вопрос. И, и третье. Южный – это город маленький, здесь шило в мешке не мы прекрасно знаем, почему уволилась Гадвенка. какие взаимоотношения у нее были с Ларисой Георгиевной с Шигидой, и кто, и кто в то время занимался Вплотную телестудии МИК, у меня возникает большой вопрос, огромный вопрос, почему человек, у которого детище, да, репост, замечательная СМИ на сегодняшний день Южном, конкурентная, рупор, до, достойный рупор, демократический рупор, почему человек его бросает, да, и переходит на студию МИР, в то время, когда у нас задача на сегодняшний день сделать телестудию студию МИР конкурентной и репосту, и всем остальным представленным в СМИ в городе, и самое главное, сделать его независимым, демократичным. Считаем, считаем давайте, потому что будем до утра сидеть. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Решение принято. Против. кто против? Против. Теперь надо писаться. Против. Раз. Утримались. Записывайте. Так, не спешите. Партия регионов, да? Ну, фракция партии регионов. Оппозиционный бунт. Я просто решили для вас. Оппозиционный. В общем, 500 голосов. Один голос. Ольга Владимировна, голос. Он наладил